В комнате нашей погас уже свет. Кровать уж не кажется удобной и мягкой. Дело не в том, что тебя рядом нет. Просто остался ты сложной загадкой. Как мне понять твои чертовы мысли? Как не сгореть в этих клятвах дотла? Мальчик, ты вспомни ту самую песню, что напевал ты всем у костра. Голос пробудет опять во мне птицу. Ведь я умела когда-то летать. Крылья мои оборвал, искалечил. Сложно теперь о любви мне сказать. Так вот бывает, послушайте, люди. Ты доверяешь и любишь, и ждешь. А над тобой он, как коршунов стая, все ожидает, когда же умрешь.